тут сральная машина Беко, Служивничка турецкого произведения. Уже много их Вот. Реально машина Вирпул. Инновационный мотором американского выработництва и с шлахомной конструкцией. Так. так. Сейчас покажу так уж вот, хорошие машинки. Вот. Советую такую дебу. Такая есть, наверное, не... не века, мы не бачу еще такой марки. Тут у нас наш приемник. А тут у нас такие. Дуже мягкий барабан. И, ста... а, и, -а -а, и не сломать. Вот дисплей. Все такое. Пожалуйста, трата та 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 Пралка Продум. Так, тут у нас такие вот барабанчик. Барабанчик. Такой дисплей. Тут есть парашкоприемник. Машинка тоже хорошая корейского производения. Вот еще есть, тут еще верхняя. А вот тут у меня уникально меньше. Это тон двери, яка, металлическая. Сейчас. Сейчас. А вот и наша правильная машинка горения, Гренджи Горение. Из таким вот на 7 килограмм. Машинка Машинка с аварского А так вот можем вырабляться и в Сербии. Вон такая маркочка. А это пицца. Марка, которая изготовляет пицца. Это марка Интезит. итальянское италийск, произведение. И вы здесь Она маленькая, но больше про ее много, что есть видео. Ну, это надо гроши, что ей купить. Ничего. За, безплатно не буваємо. Парашка прийомник. Сабина і парашка прийомник, якого поїхав за Ще нічого не мого. Мені цікавить, ось ця стиральна машинка Верфост. Верфост. Невідомо якого виробництва, але ще такої не бачив. Теж не микається. Стартюга. І барабан тут дуже маленький. Дуже маленький барабан мини. Я еще не пойду, ничего не знаю. Бой. А вот это аналог Hotpoint Ariston. Это Вирку. А это уже лицензирована копия итальянской Hotpoint Ariston. Американцы покупали. Але барабан точно тут скопійоване і тут таке ще скопійована. Це машинка скопійована, це аналог. Це аналог італійського ходпоїн-арестонта. Хотпоїнт А це міні-серальні машина. Найдешевіше, що можна купити. Италийская машинка. Опа. А барабан тут дальний. Дальний барабан на 7 килограмм белья. Умыкнение. Умыкаем на пятую. Температуру отжим добавляем. И на этот так Сейчас, сейчас идем дальше. Что? я покажу, что. А вот это уже века стиральная машинка NDZ, так уж другая есть с PM. Это, вертикальная загрузка. Барабаны может быть, потому что закрывать ее не ну, умею. Не раз так и было. И вот такая вот стиральная машинка. И далее есть Да. Не забывайте, вот я нахожусь в магазине Конфи. Дуже уже выгодный магазин. Очень выгодный магазин. Оце ж та же, лицензизована копия. Аристона. Американцы у итальянцев взяли лицензию. Вот он вот, я отказывал. О! А це, ребята, уже это уже Дончкант. Это уже немецкая стиральная машинка. Siemens. Дуже... Дуже на доток хорошего якиства. Посмотрите, какие барабан. Вот. Вот я видно достаточно достать не можу. Вот. Отсюда можно. И такая соуса. Ика на 65 килограмм. Ика есть ес, самых из качественных простых машинок. А це включение, включение, старт. Ага, давай, ну, а уже, а уже, а Галце. Проста горенешка. Эй, еще не такой небольшой такой самсы. тут надо скаяться, тут, тут. И барабасок. Ага, смотри, барабасок это. Я, я же тут проверял. Посмотрите, какой барабан внутри. А вот и машинка LG-шка, корейского воробьевства и, и, дисп... и сенсорным дисплеем. Так а многих может быть, кому радовать LG, то таким барабан и не. Ну, конец этого выпуска, ребята кому нравится, ставьте лайки, кому не нравится, просто пролистайте видео. Ну всем пока, с вами был Благодарный.